Всем привет, меня зовут Михаил, я разработчик, живу во Франции. И сегодня в формате неспешной прогулки мы обсудим, как эффективно использовать ИИ на бэкэнде. Сегодня мы прогуляемся вдоль реки Соны. Вот она там дальше. Собственно, как встроить ИИ в разработку эффективно, без хаоса и так далее. Естественно, очень много хайпа сейчас до сих пор про ИИ, что он и то может, и код пишет, и там планирует, и любую задачу решает, там, и так далее. И швец, и жнец, и на дуде, и грец, что называется. Но в разработке надо рассматривать и не как какая-то волшебная кнопка сделать задачу, а именно встраивать его во все этапы процесса разработки. Здесь мы уже вдоль реки Соны, вышли на берег. Далее. Вся цепочка может выглядеть как вначале понять задачу, затем дать контекст ИИ, затем ограничить его скоп, получить от него план выполнения, задать ему реализовывать этот план, генерить код. Дальше проверка этого кода, потом прогонка всех интеграционных тестов, далее финальный ревью командой, и затем уже мерж, там проверка на тестовом окружении финально и релиз в продакшн. Естественно, сейчас уже не стоит вопрос, использовать ИИ или нет. Понятное дело, что все поголовно его уже используют и будут. А вопрос именно в этом, как безопасно и эффективно внедрить его во все этапы своей разработки. То есть тут здесь разговор не про какие-то магические промпты, а именно про многоэтапный процесс, где на каждом этапе ИИ вызывается и используется по-разному. Теперь далее разберем эти шаги подробно. Самый первый шаг перед тем, как запускать какую-то задачу с ИИ, будет самому понять задачу. То есть разработчик, естественно, сам должен представить у себя в голове, как будет реализована эта фича в плане архитектурном, какие части системы будут затронуты, какие границы надо выставить и ограничения, в чем будет компромисс использования текущей архитектуры и так далее. Это важно еще и потому, так как если
разработчик сам до конца не понимает, чего требуется сделать и как это будет работать, и только усилит хаос и уведет все в какую-то неправильную сторону. Естественно, и отлично работает, когда человек уже до конца понимает, что хочет получить на выходе, как должна работать эта фича. Собственно, далее, после того, как с задачей все предельно ясно, следующий шаг — это генерация плана. Во всех ИИ агентах есть уже режим планирования, когда он не трогает никакие файлы, а расписывает по шагам, что он будет делать для реализации вашей задачи. Собственно, запускаем, смотрим, какой план он нагенерировал, проверяем. Если что-то не так, корректируем, просим перегенерировать заново. И так до тех пор, пока этот план и все его шаги не будут соответствовать тому, как вы представляете, что эта фича должна работать. Здесь у нас, кстати, старенькие кораблики, которые уже никуда не плавают, видимо, но используются владельцами как такая дача на воде. Так, далее к первому пункту понимания задачи я тут забыл упомянуть, что очень важно использовать ИИ для ресерча кодовой базы, для изучения всех компонентов системы, особенно если это legacy, большая система и так далее. И в этом плане отличный инструмент для этого, особенно когда он работает в режиме командной строки. Он, естественно, видит весь ваш проект, даже несмотря на, если это какой-то огромный legacy на гигабайты, агент просто может параллельно запускать процессы там ресерча файлов и намного быстрее, чем человек, всю эту инфу собирать. Потому что, естественно, на бэкэнде особенно все это раскидано по разным файликам, и вручную это все копать, там, разбирать заняло бы слишком много времени. И в рамках этого удобно спрашивать у ИИ конкретные вопросы по кодовой базе вашей, там, как работает request flow, там, как транзакции делаются, например, там, где могут быть race condition возникать, очень важный вопрос, насколько все покрыто юнит-тестами, где есть непокрытые еще места. Далее, после того, как с этим всем разобрались, план есть, готовы запустить и уже для
генерации имплементации важно давать ему как можно меньший скоп. То есть в вашем промпте на реализацию должно быть прописано менять как можно меньше файлов. Не рефакторить другие модули, например, если в этом нет необходимости. Также очень важно задавать ему рамки, что если его реализация требует изменения других модулей, чтобы он не делал это без вашего ручного подтверждения, например. На этом этапе, опять же, лучше использовать несколько промптов, которые будут выполнять разные шаги вашей большой задачи. И, соответственно, после каждого шага разработчик будет иметь возможность отревьюить текущие изменения, там подкорректировать, если надо, и так далее. Ключевое тут, что разработчик в любом случае должен будет объяснить любое изменение сделано и, в идеале. Есть, конечно, случаи, когда и используется для генерации каких-то не критичных второстепенных компонентов, которые делаются в режиме «написал и забыл». Но мы сейчас рассматриваем именно важные критические фичи, которые влияют на функционирование, на юзеров. Далее, поскольку и может нагенерить какое угодно количество кода, особо не отвечая за последствия, вся ответственность, естественно, на инженере, кто использует и на разработчике, то к его коду можно относиться как к коду такого быстрого джуниора, который уже многое знает, может быстро нагенерить тонну кода, но который обычно всегда ошибается в следовании разным архитектурным паттернам текущей системы. Там неправильно используют уже существующие абстракции, и так далее. И в целом при ревью и кода стоит обращать внимание в первую очередь на высокоуровневые вещи. Там архитектура, корректность границ транзакций, например. Там правильная работа с sensitive user данными. Либо, например, насколько правильно используется логирование. Либо еще важно проверять сильную или слабую связанность. То есть должна быть слабая связанность в идеале. То есть ручной ревью, естественно, остается важен в силу всех этих причин. Далее можно поговорить про автотесты. Проблема тут в том, что ИИ генерит столько кода, который нереально ревьюить вручную. И становится важно добавление в CI/CD процесс разных
автотестов, регрессион тестов, ну, по максимуму. И также при выполнении задачи требовать от ИИ, чтобы он после там билда, там обычных юнит-тестов еще прогонял. И финально можно обсудить такой новый термин, как контекст инжиниринг, потому что сейчас уже дело не ограничивается одними промптами. Чтобы эффективно использовать ИИ, естественно, нужно прописывать контекст в разных agent файлах. Там, например, у Cloud это cloud.md, там rules.md, у кого-то еще. Там везде прописывать архитектуру, текущие абстракции, как тестить изменения, как ИИ должен собирать билды, там, проверять их и так далее. Затем уже, когда промптами финально задается задача, и, естественно, должен будет подхватить все эти рулы, и он будет их учитывать при генерации, имплементации. Ну, в общем, если собрать все вместе, и опять же, это не какой-то магический инструмент, такой зрелый уже инженерный процесс, где на каждом этапе мы по-разному, опять же, вызываем, используем ИИ, как еще одного опытного разработчика, например. Так, здесь мы подходим к концу сегодняшнего нашего маршрута. Там у нас дальше автомобильные ЖД мосты и сам полуостров, стрелка слияния двух рек, Соны с Роной. То есть, если это Сона, то там справа за музеем, вон там видно здание музея, собственно, за ним Рона. Ну и закончил бы я фразой, которую мне посоветовал сам ИИ по теме этого выпуска. Фраза такая: зрелое использование ИИ отличается от вайп-кодинга не тем, что мы больше доверяем ИИ, а тем, что мы строим процесс, где не нужно вслепую ему доверять. Ну, собственно, согласен, добавить нечего. С вами был Михаил. Если что-то забыл упомянуть, пишите в комментах по теме, а также свой опыт встраивания ИИ в ваш процесс разработки. Всем спасибо. До связи.